Сегодня мы с вами будем делать снегурочку из фетра и глиттерного фоамирана. Фух, выговорила. Вырезаем все элементы выкройки. Кстати, выкройку вы можете скачать на моем YouTube-канале. Ссылочку на выкройку ищите в описании под видео. Подготовили снегурочки наряд, приклеили варежки. Приступаем к голове. Я обожаю сочетание фетра и глиттерного фоамирана, особенно на новогодние подделки. Закрепляем нашу будущую косичку. Теперь приступим к лицевой части. Аккуратно вклеиваем волосы. Вышиваем глазки нашей снегурочки. Акриловыми красками добавляя ей губки. Сшиваем обе половины головы, но не просто сшиваем, а декорируем ее красивым бисером. Слегка наполняем холофайбером. Приступаем к нашему телу. Приклеиваем переднюю часть, затем заднюю часть. Не обращайте внимания на петельку, мы ее отрежем. Я не в том месте ее приклеила просто. Заплетаем косичку, фиксируем к телу и отрезаем все лишнее. Вот тут-то делаем петельку. Сухими пастельными красками делаем румянец нашей снегурочки. Вот такие вот новогодние красавицы-снегуроньки у нас получились. Украсят любую новогоднюю елочку. Ну а чтобы меня замотивировать, я вас очень прошу, оставляйте комментарии, лайкайте, подписывайтесь. Всего вам хорошего, до новых встреч. Пока-пока.